Це стало доброю традицією проводити в стінах нашої бібліотеки щорічні звітні фотовиставки обласного відділення Національної спілки фотохудожників України. Ось і сьогодні у нас свято О, свою творчість презентують талановиті фотографи. На верніся представлено 40 знімків, 10 авторів, різних зажаток, пейзажів, портрети, репортажі. Музичним привітанням для фотографів і гостей стане виступ солістки Чернігівського обласного філармонійного центру фестивалів і концертних програм Лариси Литви, а компонує на фортепіано лауреат міжнародних конкурсів Віктор Заєць. oh Бутей, как и пошел в фотохудожников всеукраинский. Правда, не в конце года у нас, то есть там в Киеве была выставка библиотеки Вернадского. А здесь, видите, в библиотеке тоже Центральная Короленко. Мы представили здесь 40 работ, 10 авторов, 9 членов Союза фотохудожников и один кандидат Валерий Кругерский. Вот он стоит сзади, возле дверей. Можно ему поаплодировать, потому что три работы, потому В течение года наша организация, маленькая такая, всегда участвовала в каких-нибудь мероприятиях, снимала и для книг, и для буклетов, снимали свадьбы, тоже надо уметь снимать и красиво делать, чтобы была хорошая память. И были у нас выставки Рома Миленского, были у Непропетровской Рома Пищева, отчитайся. Сейчас вот здесь. Сейчас есть. Вот, Видите, вот Ну, спе специализируется на портретах. Привет. И вот молодец. В Чернигове была в старте выставка. Мария Николаевич, ты и ты три выставки в да. Каждый у него как квартал, так и выставка Виктор Николаевич тоже себя, своих деток он тоже популяризирует. Ну, так сказать, смотрите наши работы. Кто занимается фотографией, пожалуйста, задавайте вопросы. Есть тут много работы, которые делали не просто так, что нажал на кнопочку, а надо было еще после этого и обработать и все. И кто занимается хорошей художественной фотографией, там у нас в пресс-релизе есть сайт нашего, нашей спинки фотохудожников, там есть у нас устав, статут нашей спилки, и есть правила приема в Союз фотохудожников. Как правило, мы все, кто приносит хорошие фотографии, наша организация принимает. Я каждый год уже повторяюсь, потом мы отсылаем эти фотографии на сайт нашей спилки, и там 13 членов этой комиссии, независимо друг от друга, ставят или плюсы, или минусы. Есть 7 плюсов, человек прошел 6 если у нас бывает такое, то эти выносятся у нас на пленум, и на пленуме потом уже, так сказать, живые, ну, не в электронном виде, а фотографии принимаются. Если раньше принимались, для 50, 60, 70 человек, то сейчас это в 10 раз практически меньше. Принимается, то есть идет жесткий отбор, и, ну, мы так вот иногда, хотя что мы может быть, вы и не прошли бы в этот раз. В союз, вы прошли. Ну, я хочу еще предоставить слово. что то дополнить меня, может, что-то я забыл. Да что дополнить? что можно сказать, мы уже сказали, что все висит в Посмотрите, ну и поймете, о чем мы думаем, о чем мы думаем. Виктор Николаевич. Уважаемые друзья, <связываем> <связываем> шановные друзья, Справа в тому, що це не просто виставка, а це виставка про життя, про наше життя з вами, про життя нашого міста, про ваших друзів, про наших друзів. А так як фотомайстри це не просто люди, а люди, які спостерігають за цим життям, яке проходить, як то кажуть, поруч з нами, то наша справа залишається в тому, щоб зафіксувати і показати вам, що дійсно. Наш світ дуже красивий, наша земля дуже красива, вона яка вона гарна. І зранку, от, і пізно ввечері, і та ж сама, як то кажуть, гроза, спортивні знімки, все це є наше життя. А фотограф, і не просто фотограф, а якщо не фотомайстер, він не повинен проходити повз це. розумієте? Справа в тому, що це вже, як то кажуть, смисл нашого життя. Тут, ось, як то кажуть, зібралися люди ті, які і професійно працюють, і ті, які тільки навчаються. І це якраз є те, що, як то кажуть, буквально для того, щоб ви дивилися, що знімати. Якщо нічого, як, кажуть, у нас нічого знімати, це справа не в тому. Справа в тому, що просто ви не знаєте, куди себе діти і, як то кажуть, з чого починати. А все дуже просто. Теж беріть вдома, купіть якийсь продукт, купіть ті, Сфотографуйте його. Зробіть на тюрму. От задумайтесь над цим. Листочок, десь квіточка, яка з квітна. А зробіть її гарно, щоб вона так, що, як то кажуть, щоб а, око малувалося цим знімком yeah. оце і є вже ваша, як то кажуть, праця. Що ви будете розуміти, що не просто так от квіточку сфотографувати. Справа в тому, що квітка. От усіх на дачах є квітки. Квітки і на лугах, і в місті, і на дачах, скрізь є. А ось зробіть так, щоб цей знімок радував не тільки вас, а щоб радував нас. Розумієте? А це вже є, як то кажуть, це професіоналізм, що не просто так все трапувати. Що ти є вісмі? А ви зробіть гарне фото. Ось це вже й буде ваша перемога. Так що ці знімки, які зараз от, ви бачите, десятки реклами, це є те, що я б то кажуть, що кожен із нас, з авторів, членів от, нашої. Спілки виставили ті роботи для того, щоб ви подивилися, що все-таки можна фотографувати, що треба фотографувати і чим ми живемо. Так що, оце наше життя. От. Ну а наше життя ми ж ми моєго проходимо. Так що дивіться, навчайтеся, От. Якщо вас щось турбує, якісь є запитання, будь ласка, задавайте. Ми ніколи, як то кажуть, не закриваємось. От. Я працюю теж іще з дітками, значить, вулиця цього 33. Неділя, о 10 годині ранку, якщо хтось хоче, будь ласка, приходьте. От, я буду повзати, і ви будете повзати разом зі мною. Так і научне зупафіло. <гум> так що дякую дійсно за те, що ви прийшли подивитися. От, хто хоче спілкуватися, будь ласка, спілкуйтеся. Ну і, як то кажуть, успіхів вам. Дякую. Просто так нема переговорся, все одно. представить. У нас есть очень интересный фотограф в нашей организации. Это Игорь Волосян. Вы обратите внимание, его снимки сделаны в манере пикториализма. Вот те э, студенты или как или учащиеся в наше училище, которые занимаются, вам э, такое не будут преподавать, потому что тут такому не учат в этих заведениях. А до такого, ну, как и сами доходят, и э, очень интересно. Это там никакого фотошопа нет, практически это все пришел. Я хотел бы чтобы выиграть немножко в двух словах там объяснил, как он делает эти интересные фотографии. Это пастели такие красивые. Несмотря на то, что он занимается телевидением, у него на первом этаже. Ну, телевидение это уже приходящее, чему я был фотография как изначально. Ну, э, коль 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 Интересно, я в двух словах буквально э, не хочу заводиться. Вы знаете, художники, люди увлеченные, заведешь и не остановишь. Э, фотографии вы можете посмотреть. Несколько штук есть э, в жанре пиктериализма. Это самый, пожалуй, первый жанр фотографии, который был сразу после изобретения фотографии, когда люди не знали, к чему отнести вообще фотографию. Это техническое средство или это все-таки жанр искусства. Вот. Ну и первое, что пришло на ум первым фотографам, подражать живопись. Им тогда было проще это сделать, потому что оптика, которую туда изготовляли для фотоаппарата своих, она была далеко не совершенна. Но в этом несовершенстве была ее прелесть. Оптика не снимала мелких деталей снимала световые, цветовые пятна там, снимала в общем основные предметы. Я часто, когда рассказываю о пикториализме, привожу пример высказывания художника великого Франсуа Габьена, вы, может, знаете. Он как-то сказал, что я, когда рисую портрет старика, я не считаю, сколько у него волосинок в бороде, а моя кисть не должна быть умнее, чем я. То есть он рисовал бороду, какая разница, сколько там Волосины. Часто да, юные фотографы увлекаются таким, простите, фото когда. А вот мой объектив, там такое разрешение, посмотри, каждый волосок видать какой-то. Я иду сюда, когда меня спрашивают, какое это имеет отношение к фотографии. Вот. Те объективы, которые я сам делаю, они снимают в общем пятками. Да, они мутноватые, они какие-то там далеко не совершенные. Вот. И самое интересное, когда я делал первые пробы, я так увлекся, так... у меня ничего не получалось. Я снимал, какая-то чепуха получается полная, я расстроился, думал, уже брошу совсем. А потом у меня пришла новая идея. Я взял э, альбомы живописные и начал перелистывать, да, классику. Начал перелистывать э, эти альбомы и смотреть. И я обратил внимание, что если бы вот, я представил, что это не живопись, это фотография, и да. если бы я фотографировал, я бы не сделал ни одну фотографию. Я так никогда не фотографирую, как они пишут. Я начал смотреть, в чем же разница. Разница очень большая в композиции и в сюжете. То есть вот стоит дорога, дерево, какой-то банальный сюжет, ну, ну что фотографирую, какая-то чепуха. А если живописец это нарисует, это уже будет красиво. Я взял аппарат, прикрутил этот объектив и пошел уже смотреть в кадры не как фотограф, а, а как художник, как живописец. И я снял первый кадр, и первый же кадр у меня получился выстрел, но тем не менее. То есть э, только, э, совсем э, фотограф пикториалист обращает внимание то есть, совсем на иные вещи, там совсем другая философия построения кадров. Вот, естественно в плане фотошопа, я всегда говорю, что применять фотошоп таким кадром это кощунство. Ну, то есть нельзя нарушать эту гармонию, которую создал этот объектив. Еще мне нравится, эти объективы абсолютно непредсказуемые. И нельзя заведомо прогнозировать, какая получится картинка. Но самое главное, я часто употребляю слово объектив, объектив, стекла, линзы. Самое главное, сейчас очень модно становится, как называют, альтернативные способы получения снимка там, там и, и, и мои. Ну, в общем, самое главное, я хочу вам сказать, кто захочет попробовать, никогда техническое средство не должно быть выше искусства. Понимаете? Потому что масса выставок, вот я сделал ценотипию. Такой способ печати. Ну, кадры, кадры, которые часто не несут себе никакой художественных ценности. Но я должен на них смотреть лишь только потому, что они отпечатаны вот такими таким способом. То есть техническое средство – это всего лишь для художника кисти. Художники же не, не хвастаются своими кистями. Я вот итальянскую купил, теперь мне шедевр нарисую. Вот. Поэтому Прежде всего, конечно же, искусство, композиция, ну, все-все-все. А техническое средство, о нем вообще никому не надо говорить. Это я вам рассказал, по секрету, я тоже не рассказывал. Спасибо. Я извиняюсь, у вас слово нужно. Я вас такой прекрасной Это художник Вика Питунова. Да. И хочу ответить из тебя, это от своего имени поздравить с этим прекрасным действием. Вот. хочу подарить вот эту картину. Это как раз картина нарисована с фотографии Игоря Волосянкина. Так вот, мне очень нравится, как он изображает все это. Действительно, вот эта фотография просится на полотно, на хвост. Мое творчество пикториализма возбуждает в творческом плане Вику. Так это мне дарить, это модель. Спасибо большое. Грязное окно. Клево. Я фотографией занимаюсь где-то шести, ну, лет шести. У меня дядя мой, фотохудожником знаменитым достаточно. И он мне подарил первый фотоаппарат и учил меня фотографировать. Вот, рассказывал, как подбирать сюжеты. Вот через приблизительно года полтора он мне разрешил фотоаппарат поставить вот, Потом значит, уже у меня получалось это как-то с пленкой. Сейчас вот, у меня представлено несколько работ в жанре пик-реализма, Это, скажем, может быть новый, но это самый старый жанр. Фотографии. Вот, он, он, был на рубеже 19 и 20 веков, просуществовал приблизительно 20 лет и погиб, потому что фотографов викториалистов считали такими диссидентами, депрессивными фотографами. Вот, и, в общем-то они ушли в забвение. Вот, и сейчас викториальная фотография немножко так Возбуждает интерес у фотографов у некоторых, но кто к ней, с ней смог подружиться, тот делает работу.

есть 20 фотографов ходят с собой с лейками, с этими мыльницами и фотографируют. Всегда на ходу, всегда в кармане. Этот фотоаппарат прилез и видео шикарное снимает. И я пошел, пробежался. В общем, у меня был, у меня друг, вот это такие проекты, есть такая компания, вот, и они мне обещали дать опыт. Конечно, хочу. А я еще и знаю, что хочу Там практически Да? Ну, вот это и